Чрезвычайное происшествие в столичном секторе Буюканы. В пятницу около 23 часов злоумышленник бросил во дворе дома на улице Барбу-Лаутару взрывоопасный предмет. Снаряд взорвался на улице, обошлось без пострадавших. Действие неизвестного записала камера видеонаблюдения возле дома. На записи видно, как человек выходит из машины, что-то выбрасывает и убегает. На место происшествия прибыли полицейские, сотрудники Национального инспектората по расследованиям и саперы Бомбтех. Правоохранители утверждают, что снаряд был похож на гранату. Они собрали осколки и отправили на экспертизу. Номерные знаки на иномарке румынские. Открыто уголовное дело по факту хулиганства и незаконного хранения боеприпасов. Полицейские устанавливают личность злоумышленника.